В одном из последних видео я рассказывал про Toyota Sequoia, которую мы вывозили, в последний момент, и загрузили ее на эвакуатор, и она поехала. Так вот, она заехала в Россию, едет где-то под Самарой, и там такая чудесная погода, что я не знаю, вообще нужно успеть до пятницы, чтобы она заехала в Ессентуки. Я не знаю, успеем мы, не успеем, но сейчас покажу погоду, это прям какое-то чудо, то есть в Москве плюс 10 солнца, а там прям метель-метель и все заснежено.